Ребята, всем привет. Это, это, это вторая часть. И против... Мы вот да. я в Одессе уже. Сейчас в Румынию выйдем. Не... Будет несколько серий. Подожди, Слово. Вчера ночью вот я не спала может, почти что. Вот. Ну, практически. Вверх. А, да, туда заснул. А что давать? Мы уже на горизонте Румуния. Выезжаем с Украины. Точнее, уже почти шо Не надо. Ну и так. Вот. Как вы уже знаете, это поводу бы однажды. Сейчас другу. Я сейчас. О, там Крым, а там румун. Я уже снимала. Я начинаю. Мы на паром заезжаем. Мы на паром заезжаем. На паром мы типа через речку переехали. Ну и так. Э... Это корабль. Это паром. А, паром. Звоня такие, что не скажешь вообще. Сейчас будем ехать через речку. Ну, вообще, это и есть речка. А вообще, это Черное море, если так. А то А та частина, это Румыния там уже? Да. Мы почти шли в Румынию, да. Вот там в Румынии. Там горы Карпаты. Не спрашивать почему я так знаю, бО, я знаю карту просто. Через Болгарию еще ехать и треба. Ну короче. Не слово короче, когда снимаешь видео. Окей. Okay. Ну, ну и ну, так вот так. Ну и так надо буде английскую говорить Мама только німецький знает А я английский немного знаю Румынцы понимают английский. Было все страны другие, кроме России и Украины, там они говорят английскую. Была английская самая, наверное, для них легко Если что-нибудь было с всем знакомилось. Ну, может, в Грузии там могу говорить с кем. Все. Мама, будет Ну mm -hmm. так. Субтитры сделал DimaTorzok Ох, ну все, выезжаем. Итак, я пока что на стопе.